Эй, йоу, дорогие, все снова я да сегодня будем дату в Майнкрафт. Итак, я вам не буду показывать, так все подумают, что мы все будем ну, э, проходить. Хотя нет, это просто мапы разработчика. Вот, подождите, все. Але ми сьогодні будемо грати. Я не хотів би показувати це, але ми будемо проводити цю башню за одне відео. Так, коротше. Ми зараз по цим кошинкам повинні пострибати. Ну, в принципі, нічого складного нема. Хоча не все складне тут є. Це сама складна мапа у світі. Ой. І до речі. Вам не сподобався це відео, як просто не знаю чого, але там два панельки, де все одно. Все, все. Будь ласка, подави дикого. Я думаю, того, що в нем такая качество, ну качество в нем не самого хорошего формата. Так, друзья, давайте, давайте я трошки подправлю. Ну, я надеюсь, вы хорошо бачите все. Так, блин. Все одно складно. Так, Большие джекпоинды. А ч хоцей? Время там я запустил. Судя мы без времени потом играть. Тут его дом да, можно считерить и туда забраться. А вы... Мы... Да, на этой мапке уже играл. Трехала. И ч, ничего. Ой, а что там. Я все взломаю, я це Блин. Ай. Так, друзья, я трех звук цей потубрал, хотел сказать, чтобы вы начали. Чтобы вы только меня чули. Так. Mm. Зараз, зараз мы заломаем вот эту дверь и узнаем, что тут. Клевать. сейчас це. Такая стала гаметка суд Нифига себе золото. Так. Зарас. Я буду ломатыться золотом. Ломатым, ломатым, ломатым. И еще раз ломатым. Короче, давай просто в наблюдателя, так, наблюдать. как как застрять в Майнкрафте. Точнее заставить текстура в Майнкрафте. Заспавнить многих. Она ну, так тут. Так, короче. Не буду тайнуть сил и мапу. И я разберусь в а заривень проходите. Так, а сюда вот. Да. Так, дру, цепь, вот тут складно. М -м. Нет. Так. и дальше, Плавно. Блин. До речі, що, до речі, я забув, що я хочу сказати. До речі те, що мені не ставлять лайки і не підписуються, що це взагалі таке. Я тому що якщо ви на мене не підпишетесь і не поставите лайк, то дивіться, де я зараз знаходжусь. Скоро літо хочеться розважатися і не йти в школу. Так от, ви, якщо не підписуєтесь на мене, то ви завтра тут будете, точніше проснетеся і проведете все своє життя отут. І ще ті, хто іще не підписуєте. Я их не поддерживаю. И зараз я покажу вам, как я их не поддерживаю. Я их зараз вот это вот выдаю. И вот, тем, кто не подписался. Так, дорозі. Почала ось округа. Зробимо кут огляду трошки покращен. Так, це, прокачуємо на максимум. І сейчас буде спид Так, сейчас підра... Вс я сказал с буде. Я до квази. Тут не я не, я не, я не. я я не скажу, что я не аудио до квази, просто. Я себя чувствую, как до квази, как до и как технобой, так. 음. Так. с е й Так. Так я с Так, я Я прыгну, ведь я занимался баскетболь, баскетбольным теннисом. Он не ходил ни туда, ни сюда. Так. Так, так, так. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас мы пройдем цей паркур. Одно видео, наверное, в сделать. Я буду несколько частей сделать. Несколько частей сделать. Так. Мне просто складно. Туда и сюда нажимать. Одна вот ей именно там. Скорее всего, сестр кормил. Шеша. Я, я оказался, баскетбольным теннисом занимаюсь. Так что, я профессионал в падании в уже. Я чего, знала, что это спорт? Я вот не знала. Потому я и кажу, что это Спорт. спорт. Далее, це дуже складна мапа. Сама складна у світі. <реш> Складніша мапа не існує. Thank you. Э. <реш> Блин. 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 блин, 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 оп, опля и пообачьтесь, что качество на самого худшего формата. Я вам на GoPro снимаю. Вообще-то. Не на GoPro снимаю вам. Мне еще и ты, и ты до Гоупро. И кстати. Сай. Мой мой видео снова. No, jakie ja gdzieś, no pamiętam, jak ja go z mam, ale w ono gdzieś już może 5 tysięcy parę razy nabrało. No to szulc bielsze, to jest bielsze to jest nie bielsze, a to jest szulc. Taki kolądenki, a już tylko parę Tak.

Пожалуйста, переводите. Я перевел. И там, ну, есть утро продолжение, но я не буду. Я, вообще, я не буду молчать, я хочу сказать. Нет, я его, его даже не видел, ведь видео его не показывали. Ведь вдруг кто-то и знает итальянский и. Фокодил, так, и, кстати, я, вам расскажу. Перевод. тра ла на украинском. Тра-ла-ла, тра эм, б о, х. И чё-то в... Украшено ну, но там на всему дубле я замолчу, то что он может вообще еще еще ну вообще он может сказать что за год, но так что я сидела с моим чертовым сыном, играю в Fortnite и в миром пришла моя бабушка Алена Олега я забыла ее имя. И, на, это, и сейчас я уже промолчу. Ведь он, ведь он такое там сказал, что это ну что это вообще что это мне не, не надо, не надо это показывать. потому что он может что, что угодно там говорить, ведь, в этом мире. ну блин, блин. И, кстати, я в Google переводчике их переводил. И, ну, нормально переводился. И, Лучше вы в Google переводчике, Пишите Google переводчик и все, и вон он вам находит. Находите итальянскую, и, и потом перевод на любому, мову на какие-либо разговариваете, можно на английскую, можно на украинскую, вот такие. Так, и все, и, вон он, и пишите, что за вход, на там и переводится. Капец. Вообще легко. Еще друзья. Я на этой ноте буду заканчивать. Я вам расскажу главный минус итальянских мемов. был я и Моральдо. Всем до побачення, друзья.